З болем у серці та з гордістю за солдатський подвиг. Рада ветеранів аеропорту Бориспіль вшанувала пам'ять героїв Радянського Союзу. 7 травня на кладовищі по вулиці Суворова відбулось покладання квітів та вінків до могил Василя Борисова, Миколи Панічкіна, Василя Котовича, Олександра Лобанова та Івана Павкіна. Вони брали участь у великій вітчизняній війні і до останніх днів життя працювали в аеропорту Бориспіль. Сьогодні ми Находимся с вами на могилке героя Советского Союза Павкина Ивана Михайловича, который с первых дней войны и до конца, до полной победы, участвовал в боевых действиях в составе военно-воздушных сил Советского Союза. Он награжден, естественно, заслуженной наградой, золотой медалью. Героя Советского Союза. Он награжден тремя орденами Ленина, дорогие товарищи. Он награжден тремя орденами боевого красного знамени. У делегации, которая вшановала память героев, были присутні не только представники Ради ветеранов аэропорта, але и родные померлих и близкие люди, а также товарищи по службе Иван Конрашов и Аскольд Брагин за деятельность в воздушных боях, за другие трудовые, боевые, вернее, подвиги. Николай Степанович был награжден золотой, золотой медалью Героя Советского Союза. Ну, естественно, орденами, естественно, медалями. Что еще есть такого характерного? Что два брата Паничкины, Ніколай Степанович і, по моему Степан Степанович, брат його, який умер буквально дней 10 тому назад в Белой церкві на 1993 році. Він також герой Советского Союзу. На грудях медалі, а в очах сльози присутні вшанували і пам'ять Олександра Лобанова, голови Ради ветеранів, який пішов з життя три місяці тому. А завершилась поминальная зустріч беля памятника наведомому солдату. Заключено слово взял участник вины Анатолий Кручинин Дорогие друзья, мы сегодня с вами посетили могилы замечательнейших людей, героев Советского Союза, замечательных людей, руководителей, первых руководителей аэропорта Борисполь замечательных людей, которые не только на войне, но и в тылу делали огромнейший труд, человеческий труд. Порой даже за этот труд некоторые не получали денег, но дело не в деньгах, дело в совести, дело в долге, дело, чтобы что-то после А нас осталось індя. Олександра Шостак, Богдан Фірсов, новини, телеканал Бориспіль.